И благодарна этой дате во сне я видела не раз. В бомбежку мальчик встал с кровати, когда прошил ее фугас. И не взорвавшись, стал он чудом, и было мальчику 5 лет. Благодарить я небо буду за то, что это был мой дед. Дети Не хлюпали, не плакали, не ныли, ребята ленинградские, а жили. Ура! Слезы начинали рваться. Все, закончилась блокадная пора. Вставайте, дети, завтра поздно, живее, стол на 8. И будет булка с маслом, с медом, а не блокадный черствый шмых. И мы, Мадаевской землей, теперь сластим пустую воду. Земля за мной, наследие прожитого года. И немецкую ругань и хохот, и стрельбы нескончаемый гром. День, ночь, дымящие печи. И когда врага отбросили назад, был салют, его снаряды возвещали. Выжил, выстоял, не сдался Ленинград. что бабушку спасла. Дети блокады, дети войны. Тронут снаряды, вас не должны. Чтобы не кануть, чтобы дожить. Чтоб нашу память путь проложить.